Стенд для разбора двигателей KRWES предназначен для разборки, сборки двигателей и коробок передач. Стенд представляет из себя устойчивую и безопасную передвижную конструкцию на поворотных колесах грузоподъемностью 680 килограммов. Двигатель или коробка передач устанавливается на регулируемые кронштейны и фиксируется. Вращение двигателя или коробки передач осуществляется в пределах 360 градусов с возможностью фиксации в одном из нескольких положений. Конструкция стенда обеспечивает удобство позиционирования относительно моторного отсека автомобиля. Стенд изготовлен из высококачественных материалов и имеет увеличенный срок эксплуатации.